Здравствуйте, почтеннейшие джентльмены и леди. Сегодняшнее стихотворение о людях, которые сумели пронести любовь через всю свою жизнь. Исполнение адресуется парам, отметившим золотую свадьбу. Кедрин Дмитрий Борисович. Нам, по правде сказать, в этот вечер и развлечься-то словно бы нечем, ведь пасьянс — это скучное дело. Книги нет, а лото надоело. Вьюга, знать, разгуляется к ночи. За окошком ненастье бормочет. Ветер что-то невнятное шепчет. Завари-ка ты чаю покрепче. Натурального чаю с малиной. С ним и ночь не покажется длинной. Да зажги в этом сумраке хмуром лампу ту, что с большим абажуром. У огня на скамеечке низкой мы усядемся тесно и близко. И чаек попивая из чашек, дай-ка вспомним всю молодость нашу, всю от ветки персидской сирени. Положи-ка мне ложку варенья. Вспомню я, мы теперь уже седы, как ты раз улыбнулась соседу. Вспомнишь ты, что уж нынче за счеты, как пришел под хмельком я с работы. Вспомним ласково, по-стариковски, нашей дочери русые коски. Вспомним глазки сынка голубые и решим, что мы счастливы были. Но и глупыми все же бывали. Постели-ка ты мне на диване. Может, мне в эту ночь и приснится, что ты стала опять озорницей.